Всем привет! Я вам повторю добыть в Если вы в ЧТ, то вот вам. Мы зараз закроем двери. Вот так. Один на один, один, один на два, два, один на три, три один на четыре, четыре, один на пять, пять, один на шесть, шесть, один на семь, семь, один на восемь, восемь, один на девять, девять, один на десять, десять, два на один, два, два на два, четыре, два на три, шесть, два на четыре, пять, два на пять, десять, два на шесть, двенадцать, два на семь, четырнадцать, два на 8, шестнадцать, два на девять, восемнадцать, два на десять, двадцать. Три на один, три, три на два, два, три на три, три, три на

пятьдесят четыре, шесть на десять, шестьдесят, семь на один, семь, семь на два, четырнадцать, семь на три, двадцать один, семь на четыре, двадцать восемь, семь на пять, тридцать пять. Семь на шесть, сорок два, семь на семь, сорок девять, семь на восемь, пятьдесят шесть семь на девять, шестьдесят три, семь на десять, семьдесят. Ну что, на висим и на девять. Сам последнее. Привет. Я с буду говорить. Висим на один, висим. 8 на два, шестнадцать, восемь на три, двадцать четыре, на четыре, тридцать два, на пять, сорок, восемь на шесть, сорок, восемь, восемь на семь, пятьдесят четыре, на 8 пятьдесят четыре, на девять семьдесят два и восемь на десять, восемьдесят. Ну что, последняя на девятку. А потом, после видео, вы можете сами сказать, допустим, можно и даже выучить, если несколько раз подивитесь. Я, я повторю, если будет 10 лайков, будет продолжение другая часть про правду или ложь. Да, именно так. А мы заканчиваем.

9 на 10, 90. Кип. Я еще раз на дай повторю. Хорошо. Последний раз повторим. И я скажу способ, как можно выпить и очень швидко на девятку. Если вам будет зрозумело. 9 на 1, 9, 9 на 2, 18, 9 на 3, 27, 9 на 4, тридцать шесть, девять на пять, сорок пять, девять на шесть, пятьдесят четыре, девять на семь, шестьдесят три, девять на восемь, семьдесят два, девять на девять, восемьдесят один, девять на десять, девяносто. Все. Где моя подставка? Вот она, Пуновкра. Ну, и Маневкрафт. Хотя бы он выключит, но может в А я знаю его. Кусь он резинку у нас вкрал. Это было смешно. Если бы и 20 я выложу это на YouTube. На этом ролике. Ну, на правду или ваш поджиг стына, я бы 10 лайков. Хорошо? Хорошо. Ну, например. Ми візьмемо 9 на 9. Ми не знаємо як. Я зараз пальці покажу. Ну. 9 на 9, ми не знаємо. Ми беремо пальці. Віднімаємо єдиницю і дорівнює 8. А щоб дорівнювати 9, треба 1. 81. Якщо вам зрозуміло... То классно. Если вам несразумело, пересмотрите на несколько секунд назад. А так до побачення. До побачення. Классного вам дня. Смотрите наши видео по части. По почаще. Почаще.